Всем привет, ребята! С вами я, Иван Шпанек, и сегодня я вам немного расскажу об замечательной игре Битвы Зомби. Сегодня мы поговорим о прекраснейших дуэлях, это как э, Битвы Кланов. Здесь у нас есть куча всяких локаций и есть 25 форпостов. Каждый клан, который достиг 3000 трофеев со своими игроками может взять участие в нем. Например, мы тут немножко уже прорели к форпосту. Я тоже снимлю видосик, как мы его будем брать. Ну, тут, ну, такие у нас самые простые, простые локации на тысячу кристаллов. Они берутся, конечно же, метами. Метами здесь нет такого, что брать там форпост, там, не знаю, там, хипами или что там что-то такого делать, не знать, не знать, что просто проводить войско и форф... локация захвачивается. Медленно, но захвачивается. А где, если человек где-то не добили, надо добивать метами, все будет нормально. Так они захвачиваются. Конечно, сразу вам и игрокам простым, которые никогда эту игру не играли, будет, будет немножко сложновато, поскольку она не настолько просто дается, как это кажется. Но все же, если определите этой игре немножко времени, то тогда у вас все получится, и вы будете замечательно играть, как на меня. Я играю в эту игру уже ну, не очень давно, где-то. Сейчас где-то 2-3 месяца, но я, так скажем, грубо говоря, подучился в нее играть конечно же самое главное в этой этапе домой сейчас расскажу что то самое главное главное уметь рыть локации к форпостам видите как наши кланы прорывают все к форпосту и одно из самых главных это артефакты конечно у вас есть возможность купить склад артефактов где хранятся ваши артефакты будет очень замечательно если вы наткнулись на телепорт такая хрень на карте она бывает очень редко но с ее помощью вы можете перемещаться на любую локацию даже или даже форпосты сразу его забирающие или есть еще десанты он перемещает только на, на локации клана или союзника это тоже очень полезная штука но ее нужно тоже шука тоже искать по всей карте извините не, немножко за мой слабый русский потому как я его не очень знаю есть диверсия очень полезный артефакт когда вы берете форпост нажимаете диверсия она почти на ну так каждую каждую постройку унижает ее здоровье там к 25 900, процентами или что я то что не помню сейчас тоже проходит клановый квест А ту секунду все я уже здесь сейчас проходит клановый квест это тоже очень выгодная штука но не знаю пройдем мы ее, ее или нет но короче все то, тупо про быка. есть 25 форпостов за каждый удержанный форпост из кристаллов я, конечно, буду снимать, как мы будем брать эти форпосты. Кстати, ММА я взял уже свой первый форпост. Где они это сделали, не знаю. У меня там лупы нету, я бы... Че есть лупа, я бы посмотрел, конечно, но у меня есть зоркий глаз. Если бы я нашел, где они взяли, я бы реально посмотрел. Ну, меньше с этим Короче, вот так вот так то оно эти клетки, локации. Если вам понравился видос, то ставьте лайк, подписывайтесь на канал, э лайк, это палец вверх. Я буду снимать и продолжать э всякие видосы дальше. На моем канале будет выходить разные видосы с разной тематикой. Надеюсь, вам понравится. Поэтому всем спасибо за просмотр, всем пока.